Добрый день, дорогие друзья из весеннего Кишинева. Мы рады приветствовать вас в этот прекрасный дождливый день. Идет Плая Чебаняска. Кто с Кишинева, с Молдовы, то знает, что такое Плая Чебаняска. Нам сегодня помогает ваш знаменитый Юра, который все знает. Да, вот сегодня такая погода хорошая. Едем по заданию. Даже не знаю, какая это ботаника или мой район Мунчевской улицы. Нижняя ботаника. Нижняя ботаника. Вот Юра помогает мне ориентировать меня. Ну, от Мунчевской наверх, но это, оказывается, Нижняя ботаника. Кому-то родные места. И мы всегда снимаем, пользуясь случаем, вот это набережное здесь, озерцо. Если вы знаете, моросит дождик. А мы можем с тобой говорить о чем угодно, потому что я скомбинирую, где я вставлю себя, где нормально, где мы хотим поговорить, вырежу. Захочу сказать что-то, я скажу. Да. Да, весна, видишь, вот эти вербы потихоньку зеленеют уже. Они уже давно. Но я только сейчас заметил. Я же не выхожу так часто. Да. А руку вытянуть, я закрою тебе зеркало правое. Правильно? Вот если я так поставлю, я же закрываю тебе зеркало. Я не смотрю, не хочу. Я еду по крайней. Брежет, ночь неслышно тает. Дворник курит, он как мы не спит. Ты мне говорил, что Fusion лучше по комфорту, чем Prius, да? Да. Я сегодня был на диагностике, которую у людей, которые занимаются гибридосами. Так. Я сказал, что у меня был Fusion, говорит, никогда не бери Fusion. Во всяком случае, у нас. Ладится работа с позаранку. Быстро и комфортно всех везут. Кишиневское такси горожан люблю вести. По осенним листьям шинами шуршать. Кишиневское такси, вдруг диспетчер позвонит и гостям попросит город показать. Пассажир молчит, он
здесь в заботах. Может, он родных не уберег. Развожу путан с ночной работы. Гонорар у них, что дай вам Бог. Возим молодых и возим старых. Предки все на дачу норовят. На природу молодежь с гитарой. Кто везет собак, а кто котят. На природу молодежь с гитарой. Кто везет собак, а кто котят. Одна радость, болгарские номера. Да? Может, это одесские номера? А может быть, винницкие, да, потому нет, что... Нет, это одесские. А я же не вижу далеко. А при чем тут это? В Хохлянде не привязано к буквам регион. Нет, я просто знаю... У болгар тоже четыре цифры. Баш, баш это Одесса. А у болгар четыре цифры и по две буквы слева. Бывает. И кириллица. Не бывает. Я тебе говорю. Значит, их не выпускают в Европу. Выпускают. Нет. У них варна, в, варна, в. Значит, немцы считают барнами. Пускай как им похуй. У них главное, что кириллические номера были. Нет. Ну, вот, я тебе покажу, увидишь. Я же насмотрелся на них там. София, это Са. Ну, а кириллица. Бля, вообще интересно. Опаздываешь, блядь, двоечник на развод, блядь. Кишинёвское такси. Горожан люблю вести. По осенним листьям шинами шуршать. Кишинёвское. Лучше расскажи про эту церковь. Липованскую. Я там был, улица Романы. Мне так там нравится. У них, казалось бы, да, высотки. Вон там такой дворик уютный. Был магазинчик маленький на улице Романа, вот там, где церковь, Мастера Киевская. И там такой батюшка классный, блин. Да, они нормальные люди. Очень, очень. Я говорю, я снимаю для Ирины. Можете передать привет? Он говорит, да, пожалуйста. Передал привет, так, бля, так ясно, так тепло, блин, вообще. Видно, вот он прямо излучает мудрость. И Молдова ГАЗ. ГАЗ. Вот Молдова ГАЗ. Их главный офис. Ух ты. Ух ты, какой. Здесь остались одни уборщицы. Космический какой. Ну сколько бабла, а? Да, наших. Наших, да, естественно. Что наших. Наших с вашими. Да, вот Мазиракерская тут справа. Улица Романы. Почему Мазиракерская? Так называется. Ну, она называется, но вообще-то Липование, это старая братца. Ну, ну да, но она в Википедии называется Мастера Киевская. Так, сейчас я звоню Женке. Все ездят на Мазерати? Да. Да-да-да. И логика. Мне вот нравится такая логика. Сейчас звоню Женке. Что в сети к ней попал. Ах, Алла, Аллалочка, жеманная русалочка. Чуть только что-то не по ней, так сразу же на дно. Но только Алла, Аллочка, распалась наша парочка. Ты слезы горькие не лей, теперь мне все равно. Наличика смазливая, характером строптивая. Вначале я на Аллочку запал. На ручки шаловливые, на глазоньки блудливые. И понял я, что, кажется, пропал. Напрасно друг завидовал, что ловко сеть закидывал. И что к девчонкам я охладевал. Ведь вот однажды вечером русалочка навстречу мне. И понял я, что в сети к ней попал. Ах, Алла, Аллочка, жеманная русалочка. Чуть только что-то не по ней, так сразу же. Да. Только
хорошо, что есть музыка. Да. Как мне нравятся эти Порше, блин. Эти... Как ее, большая... Панамера? Да-да-да. Не, Панамера, но есть Панамера такая. Наша парочка. Кайман. Она как... Не такая, а... Как ее на... В Болгарии видел. Ох, понравилось мне. Красивее, чем это. Это тяжелая. И еще вот это нравится. В Порш этот, как его... Не 911, а другой, который. Ай, ясно, что все другие. Которые электро сделали с него. Вот он красивый, бля. Что сделали? Электрический есть этот Porsche. Не все электрические бывают. Ну он красивый, как его Porsche. Короче. Железная дорога слева. Наша любимая. Нет, ты не снимаешь. Что ты говоришь? Если ты не снимаешь, чем мы сидим? Я снимаю, я снимаю. Я снимаю. Я снимаю. Я снимаю. Такие китайцы красивые я видел, появились. Вот вживую видел. Так, потому что дизайнеры, блядь, все с крутых брендов перескочили к ним. С Mercedes, с Audi, такие... с Porsche. А симпатяги они такие. Они платят просто дикие деньги. Угу. Этим рабочим. Классно, мне очень понравилось. Это делали не люди, люди. Но вас за их простит, не осудит. Выжигала лазурь жарким солнцем, а зимой замерзала до донца. Только выжили винные лозы, пережили ненастья и грозы. Виноградная лоза, а весной с лозы слеза. Собирает капли лист, умывает ягодки. Виноградная лоза к небу тянется она. Собирает солнце лист, наполняет ягодки. Поливали лозу люди потом, и лоза им за эту заботу. По весне от прохлады дрожала, виноградные кисти рожала. Лунный свет виноград красил белый, черный тянется к солнцу несмело. Повторится все снова и снова. Виноградная сладость Молдовы. По осени вина будут с песнями снежные зимы, будут свадьбы хмельное веселье, детский смех, полный дом в новоселье. Виноградная лоза, а
весной слезы слеза собирает капли лист, умывает ягодки. Виноградная лоза к небу тянется она, собирает солнце лист, наполняет ягодки. Часто дружба начинается.